Наступная игра с за НТУ. Как подходите до этого матча? Как налаштовываете команду? Ну, во-первых, нужно, опять же, вернуться в прошлое. Как... Для нас каждая игра это этап, который нужно пройти, подготовиться к нему и пройти как, как сдача экзамена. И для нас это эта игра очень важна и в турнирной таблице, и в турнирном плане, и опять же с моральной точки зрения. Ферзенто очень быстрая команда, очень мобильная, славится ну, такой игрой резвой, да, которая нравится зрителям, тем более играть, играют на своей площадке при своих зрителях, которые гонят их. И они под этим давлением, приятным давлением для них, у них вырастают крылья, они играют очень быстро. И есть те украинцы, которые уже давно в команде, и, и рыбалка, и будский, которые знают стиль тренера и подсказывают легионерам, как, как себя вести в той или иной ситуации. Но опять же, я повторю, что очень быстрая команда, построена на быстрых прорывах или транзишнах, но есть слабые места, которые мы попытаемся нащупать и наказать. Это уже так громко сказано, но надо, надо будет пробовать вот эти слабые места и их использовать для себя. Есть еще одна подоплека к этой игре. Очень давно мы не выигрывали у Запорожья, именно в Запорожье. Я так посчитал, что, ну, наверное, последние лет пять, наверное, если не больше. Там мы не имеем преимущества как такового, поэтому очень хочется эту неприятную традицию где-то нарушить. За счет чего? За счет кропотливой работы, как защиты в нападении, за счет того, что ребята должны выложиться не на 100%, а на. На 200, наверное, так. И тогда э, будет положительный результат. Но опять же повторюсь, что все зависит от, от самих себя. От того, что как, как кто будет выполнять э, свою роль на площадке. И дисциплина в этой игре должна быть очень на высоком уровне. Какое сейчас самопочувствие у Артема Швеца? Э, Артем Швец остается в Киеве, э, но идет на поправку. Травма старая, с добавлением, наверное, своих возрастных качеств, она не так быстро уходит, да, и поэтому восстановление, ну, относительно долгое, поэтому он, он остается здесь, он работает по индивидуальной программе. И когда он выйдет уже э, на площадку, он может и выйти на следующей игре. Только э, в какой форме? Мы хотим, чтобы он был в оптимальной форме. Он показал все самые лучшие свои качества. И я надеюсь, что это так и будет.